Мы сейчас находимся в Hanover Park на запад от Чикаго и строим крышу на соседней улице. Я вот сейчас иду к своей машине и смотрите, дом, на которой дырки в крыше. Я постучал в дверь, там, конечно, никто не открыл, но почему эти люди имеют дырки в крыше? Я уверен, что им уже кто-то стучал в дверь миллион раз, это либо они такие, нет, это все развод какой-то, так оно не работает. Окей, все люди имеют новые крыши, кроме них. Это не развод. Но знаете, что, с другой стороны, это очень плохая идея пускать кого-то в дом, кто просто постучал вам в дверь и такой, эй, я самый лучший из всех. It's okay, maybe они самые лучшие из всех, может они не самые лучшие из всех, вам нужно делать research, okay? Проверить лицензию на крыше, проверить лицензию на то, чтобы работать с цифровыми компаниями, две разные лицензии, и проверить, наверное, опыт работы и какие-то reviews. Если вот мы делаем то, что мы делаем уже 11-й год, и у нас 1000 reviews онлайн, то есть если мы сделали хорошую работу, люди без проблем заходят, такие 5 звезд, без проблем. Почему вы будете нанимать кого-то с закрытыми глазами, не зная, с кем вы вообще работаете? Будьте осторожны.